Как долго лечится обычно с помощью растений та же самая простуда? Фитотерапия при простуде, она может быть в течение всего периода полного выздоровления, даже после выздоровления. Правильно ли миксовать большое количество различных трав? Каждое растение – это целый комплекс биологически активных веществ. То есть, если мы с вами покупаем синтетический препарат, там, как правило, одно, два, ну максимум 3 действующих вещества. А у растения, у одного растения это может быть 30-40 соединений. Вот как правильно готовить настои, отвары из этих трав, из этих растений, из коры, чтобы достигнуть, наверное, какого-то максимального эффекта? Понятно, сегодня в современном мире достаточно это сложно делать, поэтому хотя бы заваривать крутым кипятком и где-то в течение 30 минут выдерживать в термосе, чтобы произошла полная экстракция, извлечение действующих веществ. Познавательный цикл о целебных травах – это путешествие в мир исключительно доказательной медицины. В нем, казалось, самое обычное растение превращается в потрясающих целителей. Поговорим об этом с заведующей кафедрой организации фармации Белорусского государственного университета, кандидатом фармацевтических наук, доцентом Ольгой Мушкиной. Травами можно вылечить большинство простудных заболеваний человека. Как это сделать и в каких случаях? Правда ли, что эффективность такой терапии может быть выше привычной таблеточной? Ольга Владимировна, какие растения вы рекомендуете для лечения простудных заболеваний? Прежде чем говорить о растениях, нужно, наверное, сказать о том, что такое простуда. Большинство из нас понимает под простудой это состояние, когда повышается температура, кашель, боль в горле, неприятные ощущения, слезотечение, такое вялость, усталость. И травы будут, соответственно, лекарственные растения, не совсем корректно говорить травы, лекарственные растения будут направлены на устранение этих симптомов. Если говорить о температуре, легким патагонным, жаропонижающим действием обладают липоцветки, листья малины и цветки лобазника. Кроме того, что они будут слегка снижать температуру, они еще обладают другими видами действия. Например, цветки липы, они обладают иммуностимулирующим действием, что тоже при простуде очень хорошо. Цветки лобазника, они противовирусным действием обладают. Их, кстати, рекомендуют не только для лечения уже простуды, а даже для профилактики вирусных инфекций. То есть в период подъема можно их тоже для профилактической целью заваривать и принимать внутрь. Листья малины, как хорошо известно, они тоже будут содержать витамины и поэтому повышать иммунитет. Только листья, не стебли? Листья в основном используются, стебли все-таки жестковатые и не рекомендуется их применять. Заваривать в домашних условиях это будет не очень правильно. Кроме того, всем хорошо известный факт, что при инфекции нужно выводить токсины, обильное питье, как правило, люди используют, поэтому я бы порекомендовала добавить еще что-то легкое мочегонное. Например, листья березы, почки березы можно добавить. Можно добавить лист земляники, он тоже обладает легким мочегонным действием и будет вместе с тем, что содержит витамины, еще и выводить токсины. Хорошо использовать еще траву фиалки. Фиалка, кроме того, что будет обладать легким мочегонным действием, она еще обладает отхаркивающим действием. И, как я уже ранее сказала, как правило, при простуде чаще всего беспокоит человека кашель, поэтому фиалка, она здесь будет обладать двойным эффектом. Что касается кашля самого, если это первые дни, когда вот такой сухой, навязчивый кашель, можно использовать листья подорожника. Всем хорошо известно с детства, повсеместно растет, хорошо, великолепно сушится. Летом можно его заготовить и иметь небольшой запас дома. В качестве отхаркивающего средства, когда уже кашель с мокротой, тоже хорошо всем известное в народе растение, это трава чабреца. Достаточно широко распространена на территории нашей страны, тоже является очень хорошим средством. И если боль в горле, которая беспокоит, встаешь утром, першит, где-то что-то в задней стенке глотки, неприятные ощущения, ромашка. Вообще это средство от всех болезней. Цветки календулы пополоскать можно прекрасно. Листья шалфея, если у кого-то есть в запасе. И одно из самых хороших средств, почему-то про него забывают, это кора дуба. Она очень хорошо обладает антимикробным действием, вяжущими свойствами. Поэтому можно использовать для полоскания, чтобы убрать вот эти симптомы. Вот как правильно готовить настои, отвары из этих трав, из этих растений, из коры,
чтобы достигнуть, наверное, какого-то максимального эффекта? Есть общий такой подход, научно обоснованный, когда рекомендуют из мягких частей растения, к которым мы относим траву, надземную часть травянистых растений, цветки, мягкие листья, готовить в виде настоев. То есть на водяной бане необходимо в течение 15 минут проварить и затем 45 минут настаивать. А грубые части растений – это подземные органы, это кора, это жесткие листья, плоды. Из них рекомендуется готовить отвар в течение 30 минут на водяной бане и 10 минут настаивать. Но, понятно, сегодня в современном мире достаточно это сложно делать, поэтому хотя бы заваривать крутым кипятком и где-то в течение 30 минут выдерживать в термосе, чтобы произошла полная экстракция, извлечение действующих веществ. Как долго лечится обычно с помощью растений та же самая простуда? Есть поверье, что если лечишь простуду 2 недели, а если не лечить, то 14 дней. Нет, это не совсем правильно. Во-первых, понятие простуда – это тоже такое немножко широкое слишком понятие. Да, у каждого еще из нас с вами существует свой иммунитет, конечно же. У кого-то иммунные реакции, собственно, срабатывают быстро, и, возможно, ему не требуется дополнительного лечения. А у кого-то, к сожалению, требуется использование синтетических препаратов и в течение даже 2 недель. Но я бы сказала так, фитотерапия при простуде, она может быть в течение всего периода полного выздоровления. Даже после выздоровления можно перейти уже на иммуностимулирующую терапию, то есть какие-то витаминные комплексы попить, фитовитаминные комплексы. Но в течение 10-14 дней патагонные, отхаркивающие, мочегонные вполне можно использовать. К ним привыкание не возникает, и как в комплексе. То есть перебора не будет? Нет, не будет. В течение 2 недель не будет перебора. А вот интересно, могут ли растения усилить действие синтетических препаратов, которыми большинство людей уже с течением многих лет уже как-то и привыкло лечиться, использовать их как основное лечебное средство? Если говорить конкретно о простуде, то если, конечно, человек принимает антибиотик, то усиления эффекта антибиотика не будет, но комплексно мы будем выводить, если это мочегонное добавляем, мы будем выводить продукты метаболизма, мы будем стимулировать выведение токсинов. Если это добавляем сырье, содержащее витамины, мы будем повышать иммунную систему, работу нашей иммунной системы. Если мы добавляем отхаркивающее, оно будет выводить мокроту. Кстати, в качестве отхаркивающих средств очень широко используют даже не просто травы, а многие готовые лекарственные препараты на растительной основе. Сегодня в аптеках их огромный ассортимент. Тут другое же дело выбор, покупать сироп дорогой или покупать, например, тот лист подорожника и самому дома заваривать. Здесь уже отношение самого потребителя к этому, кому что больше удобно и нравится. Хорошо. Вот начальная стадия простуды. Человек чувствует уже, что заболевает. Вот какие травы, какие растения работают лучше всего на начальной стадии? Я бы порекомендовала цветки лобазника. Очень хорошо добавлять, просто даже в черный чай, добавлять пол чайной ложечки, заваривать кипятком и, выдержав паузу где-то 20-30 минут, именно их принимать. Их, наверное, они годятся и для профилактики вообще в целом. Да, да. Там на работе, где-то в каком-то, что называется, в народе пошли вирусы, и лучше... Можно добавить листья черной смородины, если люди заготавливают, они содержат комплекс витаминов. Можно добавить, опять же, листья малины, можно и плоды сушеной малины добавить. Это тоже будет великолепный чай. И вкусовой, потому что лобазник, он обладает противовирусным действием, но у него такой горький немножко вкус неприятный. Поэтому в чистом виде его, наверное, пить будет не очень приятно. Поэтому рекомендуем с черным чаем вместе и добавляет сахар, чтобы убрать этот неприятный вкус. Какие рецепты травяных средств вы могли бы посоветовать при первых признаках простуды? И правильно ли миксовать большое количество различных трав
в отваре? Нет, все-таки использовать огромные, прям все, что есть в доме, не нужно смешивать. Мы не должны помнить с вами о том, что каждое растение – это целый комплекс биологически активных веществ. То есть если мы с вами покупаем синтетический препарат, там, как правило, 1, 2, ну максимум 3 действующих вещества. А у растения, у одного растения это может быть 30-40 соединений. Поэтому если мы еще смешаем 6-7 видов, то представьте, какой букет получится. Поэтому нет, все, что есть в доме, не нужно заваривать и пить сразу. Желательно это 2-3 компонента. Как я уже сказала, вот при простуде, допустим, мы берем лобазник, например, малину и черную смородину можно добавить. Вот. Можно добавить ромашку. Ромашка – это панацея от всех болезней, то есть это будет и противовоспалительное, и регенерирующее, и ранозаживляющее действие. То есть она положительно влияет и на желудочно-кишечный тракт, потому что сегодня много, как вы говорите, простудных заболеваний, они сопровождаются и поражением желудочно-кишечного тракта, присоединяется вот эта вот кишечная инфекция, поэтому ту ромашку можно всегда добавить, если уже сомневается человек. Спасибо вам большое. С нами была кандидат фармацевтических наук, доцент Ольга Мушкина. Спасибо.